Будь ласка, зачекайте одну хвилинку. Петро Адольфовичу, дозвольте втрутитися трішечки у ваш сценарій мені як жінці. Я знаю, що у кожної людини є свої бажання і є свої мрії. І більше того, з одного одне з ваших бажань я знаю точно. Ваші сини, Петро і Павло, на жаль, сьогодні повідомили, що вони не можуть бути на святі, бо вони працюють за кордоном. Але я впевнена, що ви дуже б хотіли, щоб вони були поруч з вами. Скажіть, будь ласка, якби вони зараз з нами тут були? Що ви їм сказали? É isso aí i got dreams близкие люди, все, которые искренне готовы и рады поздравить. Нам Бог помог, помог сегодня тоже присутствовать на этом празднике. Чудом помог. Э -э. И поскольку этот праздник это все-таки день рождения, я думаю, все, кто приходит на дне рождения он не может прийти без подарка. Мы не стали тому исключением. И, как при люди, черный ящик в студию, пожалуйста. лет 8, как минимум, не было никогда возможности найти, либо пойти. Конечно, мы не сами с этим справились. Нам помогало много людей. За счет того, что работаем мы периодически за границей, у нас много иностранных людей. И как бы это такой, можно сказать, международный больше подарок, поскольку и немецкие этого дела нам помогали. Японские... столевары Сталевары. <смех> Сталевары. <смех> Немножко работы шведских овцепасов. И в конечном итоге вот мы здесь и именно в присутствии всех вас гостей мы бы хотели от нас, сыновей, отцу день 60-летия, в этот юбилей, подарить этот подарок. 8 лет ожиданий и... Я бритвы брал серия номер три. Соткнученная почти с под нашими руками и доставлены лично. Ну, что сказать как бы э, каждый человек в своей жизни на подсознательном уровне э, хочет какой-то след в этой жизни оставить и вот судя по твоей жизнедеятельности ты наследил нормально так но не хватает маленького шпишочка мы долго вынашивали как, ну, как бы ее вот на какой праздник подвести. И вот, в принципе, праздник получился. Теперь вот это вот детище, так, это твоя жизнь, да, это твой воздух, ты этим живешь. Но теперь надо вот эту вот жизнь, твои переживания, удачи, взлеты, падения, теперь надо перенести на бумагу. И поэтому мы решили подарить бумагу. Но это шутка. Опять. Мы решили подарить тебе сертификат на друкование первого примирника твоей книги автора Бойка Петра Адольфовича. <плевицид> И... <плевицид> Але. Мы очень надеемся, что на следующий день рождения мы ее будем читать. 全然。 Якісь задачі мені ставлю. Я не проти, є що людям е, розказати. І ну, на наступний день е, народження це трошки складновато, халтури ми е, не любимо, але ми будемо працювати. Срок годності є. А срок годності? Ну то тоді <рес> <рес> добре. Але... Мне рассказывали. Вот след и вот наследство. Не останавливайтесь на достигнутом. Наследники нам нужны как можно больше. Так, вам, люди, чтобы у вас были такие гиты, как. Мої хлопці, щоб у вас були такі діти, як мій барвіно. Хай всіх у нас, наші в нашій Україні, хай будуть такі розумні, толкові, е славні, е славні діти. І зараз чомусь так обично кажуть, і тогда ми всіх побідім. Та ми і так всіх перемогли. Ми найрозумніші, найгарніші, найкрасивіші. І тоді ми будемо щасливими, коли в нас будуть. у нас будут и все такие люди. Я дам всем всего бажаю.